Закрывая глаза, погружаясь в себя, выключается свет. Лишь дыхание слегка, а вокруг тишина, ничего больше нет. Что-то там в темноте, что-то есть в глубине, ты не можешь понять. Как об этом спросить, как его объяснить, как об этом сказать? Эта смелая птица летит над землей, покоряя новые дали. Это храброе сердце зовет за собой, прогоняя тоску и печали. Это сильное чувство способно простить того, кто слабым и странным был прежде. Эту истину зная, возможно прожить в вере, любви и надежде. Так легко потерять то, что нужно держать, невозможно найти. Так легко обвинить все, что было, забыть, дверью хлопнув, уйти. Столько боли внутри рвет тебя на куски, и ее не унять. Как об этом забыть, как ее заглушить, как об этом сказать?